Если в вашем доме есть настоящий камин, то вопрос, где разместить дрова, для вас актуален. Незаменимым и стильным аксессуаром станут дровницы, которые служат для хранения поленьев. Это практичный атрибут современного загородного дома и важнейший элемент в оформлении интерьера помещения. Дровницы для дома позволят поддержать порядок в гостиной, ведь все поленья находятся в собранном виде. Некоторые модели могут комплектоваться съемными чехлами. Выбирая кованые дровницы в Хитсад, вы легко подберете подходящий размер и форму. К Новому году предлагаем также украшения для камина, дровницы, декоративные сани, подсвечники и интерьерные фигуры. С наступающим 2018 годом!